привет, дорогие друзья, с вами канал Турбомист. И сегодня я вам в первом видео расскажу, как же сделать автоматический камин, который, кстати, находится сзади меня. Это самая простая версия камина. Ну что ж, приступаем. Как видите, первый, второй шаг у нас активирует сам камин. Можно сделать наоборот. Не хочу. Лишь бы вам показать. Так, первый шаг за деактивацию. Оп. Упс. Оп. Поняли. Покажу, как же построить. Начинаем снизу, ставим два блока. На них поршни липкие. Упс. Не вовремя. Адский камень. Ставим на липкий поршни адский камень. Давайте закроем. Так вот, ставим. Мир. Ставим раздатчики. Сверху закрываем. Прошу прощения за звуки поза кадром. Как видите, такой вот. Секунду. Так, я вернулся. Видите, вот такой вот мынчик. Сейчас устроим хоть как-то, чтобы мало заметно. Тень. Упс. Итак, прошу прощения. Так вот мы построили. Можно, впрочем, так. Мимоходно. Все на ваше усмотрение. Все на ваше усмотрение. Так. Что дальше? Проводим. Так. Раз. Строим. Я говорю, я строю так. Чтобы показать как. Смотрите, вы все остальное сами думаете. Это самая легкая постройка автоматического камина. Я построил обычный камин, и он тупо мне дом спалил. Кстати, это уже не смешно. Что, мне дом спалил? Ну, спалил. Кранты. Ставим один и через него второй. Я на кнопке поставить, ну, проводим сигнал. Кстати, самое важное. О, чуть не забыл. Здесь ставим раз, два, 4 повторителя. Вот так вот. Схема будет работать, а вы будете замыкать. Кстати, я не строю. Вот тут ставим дверь. Проводим. Стоп. Угу. И проводим. Вторую. Кстати, самое главное, вот именно пока кончается ствол, ставим повторитель. Проводим. Ну и приди. Так, проверяем. Работает, ничего не замыкает. Берем огню. Один. И ну и сделать один маленький камин.
Опа! Камин горит. И тушим. Давайте сейчас включим. Сейчас я звук выключу. Это просто шикарно. Поехали. Ну, короче, вот такой вот мы камин сделали. Не, включу. Ну что ж, всем спасибо, дорогие друзья. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем пока.